Это вообще пипец. Вот, смотрите. И вот как это выглядит в действительности. Всем привет, друзья! С вами снова я, Макс, это канал Шестеренка. И сегодня ребята из компании flightdrone.ru предоставили мне вот этот вот потрясающий дрон от компании Autel EVO Max 4T. И уже сегодня вы его можете заказать у ребят на flightdrone.ru. Обязательно все ссылки я оставлю внизу, так что залазьте, смотрите цены, параметры и все остальное. Ну а мы потихоньку начинаем обзор. Поехали! Как всегда, для вашего удобства я написал тайм-коды, по которым вы можете перейти на интересующий вас параметр данного дрона. Но я вам предлагаю приготовить себе чашечку чая или кофе, и мы начнем полноценный обзор вот этого вот красавца от компании Autel. Давайте, наверное, по традиции, как всегда, начнем с комплектации, что же находится в этом черном ящике. Во-первых, сам кейс выглядит очень круто, он очень прочный. Здесь идут места под замки. Каждая из вот этих вот открывашек, на нее нужно сначала вот здесь вот нажать, чтобы она открылась. Потому что иначе он не откроется, чтобы все это дело не выпало. Все прорезинено, в общем, с вашим дроном не должно ничего случиться. Что шло именно в моей комплектации? Естественно, это пульт управления, сам дрон с крышкой для защиты камеры и винтами уже установленными. Одна батарея в комплекте. Также можно положить еще две батареи, то есть вы можете еще купить две дополнительные и засунуть его в этот же кейс. Тут у нас идет паспорт и тряпочка. Дальше у нас идет вот такой вот блок питания. 2,5 ампера на 12 вольт, USB-C 5 вольт, 3 ампера, 9 вольт, 3 ампера. То есть здесь можно заряжать как сам аккумулятор с помощью вот такой вот штуки. Она закрывается. Тоже, чтобы контакты не загрязнились, вы вот таким вот образом открываете, соответственно, и подключаете непосредственно к самой батарее для зарядки. Вот так вот все это дело должно у вас выглядеть. Но на самом деле ничего сложного нет. Плюс на самом блоке питания есть еще один Type-C. Естественно, идет провод со штекером, ну то есть стандартная. Далее в комплекте два провода, один Type-C, Type-C, второй Type-C в USB-A. Вот такое вот крепление на шею, то есть чтобы можно было повесить ваш пульт управления. 65-ваттный блок питания на USB, USB-C и еще одну USB-C, то есть два USB-C для подключения. Два дополнительных винта. Винты устанавливаются таким же образом, как на обычный DJI, то есть на 2 из 4 винтах есть круглая метка, соответственно на 2 из 4 моторов тоже круглая метка в виде такого серебряного колечка. Вы просто надавливаете и прокручиваете мотор. И, грубо говоря, на этом все. Все очень понятно. Главное не перепутать. Те, которые с меткой, идут на мотор, который с меткой. И те, которые без метки, естественно, вешаются на мотор, который без метки. Если перепутаете, он может перевернуться и очень сильно покалечить себя и камеру. Крестовая отвертка металлическая и два дополнительных стика идет. Все, больше в моей комплектации ничего не было. Также в боксе вот здесь есть место под тот же Autel Live Deck 2, то есть его можно вот таким вот образом сюда положить, здесь уже предназначено для него место. Как вы понимаете, комплектации могут отличаться, но на сегодняшний день, на момент съемки, у компании flightdrone.ru продается именно вот такая комплектация. Если вдруг вам еще нужен вот такой вот Live Deck 2 для этого дрона, который, естественно, мы сегодня немножко поближе рассмотрим, не будем на нем останавливаться, но, естественно, я вам расскажу, что это такое, то его тоже можно приобрести, он продается отдельно и, как вы понимаете, он утрамбовывается именно в данный кейс, плюс еще две батарейки. Если одну вы оставите в дроне, можете еще положить туда 3 батарейки, плюс какие-то мелочи. Сейчас перед собой вы видите все параметры данного дрона. за исключением параметров камеры. Их мы рассмотрим чуть попозже и, естественно, более подробно. Сразу вам хочу сказать, что за время тестов данного дрона, это меньше 2 недель, он обновился уже 3 раза, плюс обновился сам пульт управления, сам контроллер. В общем, обновляется он постоянно, они все время добавляют какие-то новые функции, поэтому если вдруг сейчас вы не увидите какой-то функции, которую я не разобрал, то, соответственно, она уже обновилась и появилась позже, уже после того, как вышел данный обзор. Я думаю, даже сейчас вы смотрите данный обзор и появились какие-то новые функции, потому что они постоянно это обновляют.
устанавливают. С одной стороны, мне кажется, что это минус, да, вы как бы покупаете уже готовый продукт, а софт еще не готов. Но с другой стороны, это хорошо, то, что производитель смотрит на все это дело, дорабатывает и выпускает уже полноценные, так сказать, куски прошивки, чтобы у вас функция работала полноценно. То есть все, что сейчас в нем сделано, все, что установлено, все работает нормально. Плюс они, естественно, еще со временем добавят, и это даже написано на официальном сайте Autel Robotics. Вы можете залезть, посмотреть, какие функции появятся еще в ближайшее время. Давайте посмотрим на данный коптер чуть-чуть поближе, потому что внешне он действительно выглядит очень и очень внушительно. Смотрите, здесь у нас находятся две камеры. Здесь идет крышка, вот эта крышка она пластмасса, вот эта часть она металлическая. Здесь идет вентилятор. Два диодных фонарика, ну, для посадки. Плюс идет две резьбы, видимо, если что-то вы будете еще крепить, какой-то механизм, я не знаю, там, цепление или еще что-то. Вот, в общем, две резьбы идут, ножки, естественно, открываются. Сверху у нас идет две камеры, так же, как и внизу. То есть по бокам у нас камер нет. Получается, что вот эти две выпуклые камеры и вот эти две работают как Insta360, грубо говоря, заезжает сюда, заходит сюда. То есть они идут не только вверх, но и по сторонам смотрят. Сзади у нас идет две камеры и спереди у нас идет две камеры. Сверху у нас находится еще один мощный светодиод. Тут у нас идет Type-C, видите, он под такой резинкой находится, и две резьбы для дополнительных модулей, которые сюда цепляются. И на задней части у нас идет micro-HDMI, USB Type-C и слот для карты памяти, плюс батарейка, естественно. Вот таким образом она вытаскивается. Что я хотел сказать про верхний кожух, да? Смотрите, внутри, видите, если вот так поделать, камера будет двигаться. Имейте в виду, если вы будете перевозить это куда-то далеко, то используйте вот этот поролон, который вот здесь вот находился, когда вы покупаете, грубо говоря, его. Вот сюда его вставляете, и тогда у вас камера будет мертвой и не будет биться. Я не знаю, почему так сделали, но, в общем, как видите, с этим они малек накосячили. Здесь кнопка для того, чтобы его снять, то есть нажимаете вот сюда, все это дело вот так вот снимается и аккуратно вытаскиваете. Крышка, честно вам скажу, немножко кривенько сделана. Да, она все защищает, все здорово, но, как и в Мавике, одевается очень неудобно. Вот видите, она даже здесь немножко поцарапалась от того, что перевозилась. Я ее еще никуда не таскал, но вот все равно. То есть она болтается и вот этими царапает. Как вы уже, наверное, догадались, данный дрон это, по сути, конкурент 30T от того же DJI. Но сразу вам скажу, что сравнивать по параметрам я не буду, потому что 30T я полноценно не тестировал и сказать это не могу. Но я вам могу сказать абсолютно точно, что он как минимум на 200К дороже, чем данный дрон. И поэтому, если вдруг он чем-то лучше, возможно, я ничего спорить не буду, хотя к этому у меня претензий, в принципе, за все время теста тоже не возникло, то вы имеете в виду, что разница в цене, в принципе, существенная. И что касается камеры, всех его возможностей, которые должны в нем быть, он, в принципе, исполняет все отлично. У него есть защита от воды IP43, то есть вы можете абсолютно спокойно вылетать в дождь, но я понимаю, не в ливень, да, потому что, но если вдруг пойдет дождь, вам нечего бояться, он нормально будет летать, потому что здесь, в принципе, все закрыто, и я думаю, что с ним ничего не будет. У него есть быстрая смена батареи. Смотрите, вы прилетаете, отключаете дрон, и по идее у вас есть быстрая возможность замены батареи. Видите, сейчас он у меня включен, я вытаскиваю эту батарею прямо на включенном дроне, меняю батарею, вставляю и смотрим. Сейчас все это должно активироваться, то есть он должен включиться. Да, появилось изображение, все. То есть это быстрая смена батареи, если вдруг вам нужно прилететь, быстро заменить, чтобы не выключать его, не подключаться обратно к пульту. Просто тупо вытаскиваете и вставляете новую батарею. Отключается, включается дрон вот таким образом. То есть подержали, дрон выключился. Если мне его нужно подключить, допустим, к той же станции Live Deck или к новому пульту управлению, мне нужно просто 2 раза нажать на эту кнопку. То есть 2 раза нажимаете и начинают мигать вот эти вот лампочки. Почему они сейчас не мигают? Сразу вам показываю, чтобы потом не было проблем. Если у вас он в режиме стелса находится, то есть чтобы лампы были выключены, то даже в режиме синхронизации с пультом он у вас не замигает. То есть вы не поймете, будет он синхронизироваться или нет. Отключаю режим стелса, видите, зеленые мигают. Нажимаю 2 раза сюда. Вот, они начинают мигать быстро. Вот это режим синхронизации.
То есть здесь нет никакой кнопки отдельной вот в этой вот штуке. То есть здесь никуда не надо тыкать, нужно просто 2 раза нажать на батарейку. Сейчас он у меня должен подключиться. Да, видите, все в порядке. Время полета данного дрона это 42 минуты, что на самом деле достаточно прилично. Да, это не супер какой-то рекорд, но этого вполне хватает. Я лично пролетал на нем 30 минут, плюс я еще потом минут, наверное, 5 игрался, когда он летел уже на нормальной высоте, то есть на маленькой, потому что я побоялся его пускать, все-таки штука не дешевая. Но летает те же 30 минут, я отлетал без всяких проблем, то есть был небольшой ветер, и я как-то особо себя не ограничивал. Да, я далеко не летал, потому что сейчас не то время и особо не полетаешь нигде, поэтому 42 минуты, я думаю, что без ветра в спокойную погоду он наверняка отлетает. Ну, 30 минут вы можете на 100% быть уверены. Дальность передачи данного дрона 20 километров. Как я понимаю, данный дрон работает на 2 частотах, это на 2,4, на 5,8 ГГц автоматически, то есть его не надо разблокировать или еще что-то, а также, как вот пишет производитель, он работает на 5,2 ГГц и на 900 МГц, но уже только для определенных регионов. Что касается качества видео, передаваемое на контроллер, это 1080, передается очень классно, никаких проблем у меня не было, ну, по крайней мере, в том радиусе, в котором я летал. Мы сейчас обязательно поговорим еще отдельно о данном пультике. Главное отличие данного дрона, наверное, от DJI и от всех остальных дронов, по крайней мере, вот в данной комплектации, в данной модификации, которая сейчас продается, это то, что, в принципе, у него нет никаких запретов, да, то есть у него 20 километров в сторону, на 7 километров он там типа может взлетать на высоту, и самое что интересно, у него нет каких-то закрытых зон, каких-то препятствий, еще чего-то, то есть, в принципе, одной кнопкой вы можете все это дело ограничить, но также вы можете нажать на эту кнопку, и она снимает, в принципе, все запреты, и вы можете летать где вашей душе угодно, как хотите и где хотите. Ну, естественно, надо летать с головой и думать, что вы делаете, но я имею в виду, что у вас не будет каких-то ограничений, что он не может сюда подлетать, нельзя выше взлетать, вот этой всей ерунды у вас не будет. Также у Т4 есть защита от помех, что позволяет ему, помимо того, что он может, в принципе, летать где хочешь, то есть рядом с электропередачами, еще где-то, это позволяет не терять связь. И еще самое, что интересно, когда вы пускаете не один дрон, а несколько, они работают как передатчики. То есть, да, если один дрон улетел чуть дальше и у него плохая связь, он передает все это дело через другие дроны, которые летают, ну, грубо говоря, ближе к контроллеру, скажем так. Эта функция называется AMESH 1.0, да, которая позволяет связываться дроном автономно между собой. Также, насколько я понимаю, я это, естественно, тоже проверить не смог, если вдруг вы летите на дроне, вы можете автоматически переключиться на дрон, которым управляет там другой человек, да, и через свою камеру посмотреть, ага, он летает здесь, значит, мне надо там типа лететь в другую сторону, здесь уже там, я не знаю, все посмотрели, все нашли, исследовали. Как заявляет производитель, как я смотрел на видео, это тоже возможно, тоже очень оригинальная функция, которую я, в принципе, не видел. Например, вот сюда сверху, да, вставляется модуль РТК, который вам там с точностью до миллиметра, как они заявляют, может показать его местоположение. Он сверху цепляется, такая вот круглая штука, вот я вам сейчас покажу, вот так она выглядит. Также, как вы понимаете, в нем встроено 128 гигабайт памяти, плюс еще можно вставить microSD карточку. Естественно, 128 гигабайт не полностью вам доступны, это зависит от прошивки, которую вы установите, которая установлена. Ну, то есть, естественно, она сжирает час памяти, вы можете выбрать запись видео либо на карту памяти, либо, соответственно, на внутреннюю память. Давайте, наверное, сейчас рассмотрим вот этот вот контроллер, это реально тоже классная штука. Сейчас вы видите перед собой все его параметры. Скажу сразу, да, после дрона, то, что здесь тоже установлено 128 гигабайт памяти для того, чтобы установить какие-то, допустим, программы, приложения можно установить, так как здесь установлен полноценный Android. Вот отсюда воздух забирается, соответственно, и вот сюда его выдувает. Вот эти две сетки это для выдува. И на задней части у нас получается HDMI, USB-C и USB-A. Просто подключаете HDMI, естественно, появляется изображение. Как вы видите, разрешение, которое выдает пульт управления, 4000 на 2160, то есть достаточно для 4К экрана выше крыши. Кнопка включения. Она же кнопка для того, чтобы потушить экран, ну, то есть, грубо говоря, вы один раз нажимаете, он тухнет, один раз для экономии энергии. Если подержали, он выключится. Кнопка C2 это настраиваемая кнопка, и с этой стороны у нас кнопка C1.
Все, на верхней части больше у нас ничего нет. Ну, естественно, две антенны. Здесь идет крутилка зума, кнопка фото. С этой стороны вверх-вниз камера и кнопка, естественно, записи. На задней панели у нас обычная резьба для установки на штатив. Здесь идут два динамика и крепление для подвеса. Без дополнительных ручек пульт управления выглядит вот таким вот образом. То есть он такой более плоский. Если брать вот это дополнение, естественно, с ним держать гораздо удобнее. То есть здесь, по сути, это просто обычные ручки пластиковые, которые будут защищать, естественно, ваш пульт управления. Ну и просто удобнее держать. Одевается вот таким вот образом. То есть вы вставляете пульт управления сюда, все это дело защелкивается вот так. И вот что у нас получается. То есть удобные прорезиненные ручки. Основная ручка, за которую вы все это дело будете держать. Прямо находясь на экране, вы можете нажать кнопочку рекорд, и, соответственно, вы можете записывать все видео, которое будет происходить с дроном. Вы можете абсолютно спокойно, когда дрон вернется, да, переписать записи с дрона. Здесь очень быстрая связь, реально ролики перелетают быстро и полноценно здесь его смотреть. Если вдруг вам что-то нужно, вы можете прямо отсюда его, грубо говоря, загрузить куда-то или отправить, так как здесь полноценный браузер есть, я не знаю, там обмен файлами или еще куда-то на почту и отправить дальше. Также у него установлен 7,9 инчей экран, яркость у него 2000 нит, что позволит вам, я думаю, абсолютно спокойно на солнце это все дело видеть. Если я вот так вот поделаю, видно вот отражение, здесь установлена изначально защитная пленка, но она глянцевая, так что можно ее сорвать и купить, естественно, матовый вариант, если вдруг что-либо сделать какой-то козырек. Но, честно говоря, вот я 2 дня пускал его на открытом воздухе. Сейчас, в принципе, не супер солнечная погода, но вполне себе очень комфортно все это дело выглядит. Поэтому я не могу сказать, что я что-то там не видел или приглядывался. Тем более здесь такой, ну, достаточно здоровый экран. Разрешение самого экрана это 2048 на 1536. И сразу вам скажу, запись с экрана происходит именно в таком разрешении. То есть все, что вы снимаете, у вас получается видеофайл вот именно в таком разрешении. Вы сейчас видите все это на экране. Я думаю, что этого вполне достаточно. И у вас, по крайней мере, он не занимает практически место. Вы можете все это дело записывать и потом все это дело просматривать, что вы делали, какие параметры выставляли. Очень, на самом деле, удобная штука. Что касается батарейки, установлена на 5800 мАч, что при максимальной яркости разрешит вам использовать его в течение 2,5 часов и при 1000 нит, ну то есть 50% яркости, до 4,5 часов. Например, я сегодня, да, заряжал 3 раза батарейку на дроне и ни разу не заряжал контроллер, и он нормально себя работал. При этом я еще просматривал, когда заряжалась батарейка, какие-то видео, которые я уже записал. Также в данном контроллере установлена быстрая зарядка, которая позволит его зарядить за 2 часа. Она идет в комплекте отдельно, то есть лежит блок питания, с помощью которого за 2 часа вы его восстановите полностью. Естественно, в нем встроен Wi-Fi, Bluetooth. Давайте сейчас все это дело поближе посмотрим и вообще пройдемся по меню данного контроллера. Поехали. Итак, внизу у нас программа по управлению дроном, потом идет обычная галерея. То есть, как на обычном андроиде, здесь вы можете просмотреть записи, которые делали с дрона, с пульта управления. Также их можно отправить по Bluetooth, стереть, сделать слайд-шоу, немножко подредактировать, обрезать, поставить как заставку. В общем, ну, как в обычном, грубо говоря, андроиде, ничего нового здесь тоже нет. Дальше у нас идет файлы, то есть обычный диспетчер файлов для того, чтобы можно было переписывать на флешку, на карту памяти, на встроенную память пульта управления. В общем, все делать с вашими файлами. Дальше у нас идет стандартный Chrome, то есть тут вы можете, допустим, зайти, я не знаю, в вашу почту абсолютно спокойно и, естественно, сможете отправить файл, который вы только что записали, сделали, сфотографировали, я не знаю, либо зайти на тот же YouTube. Я думаю, что абсолютно спокойно можно выложить файл даже на YouTube. Вот видите, YouTube абсолютно спокойно все это дело открывается и абсолютно спокойно, естественно, можно даже просмотреть. Не знаю, зачем это нужно на дроне, но это все возможно. Дальше у нас стандартные настройки Android, соответственно, можно установить разные обои, посмотреть, какой у вас Android. Возможно, он когда-то обновится, все подключения, Wi-Fi, можно раздавать Wi-Fi, VPN задавать, в общем, все как в настоящем, стандартном, обычном. Можно security, я так понимаю, можно поставить пароль, чтобы никто не мог использовать пульт управления. В системе можно поменять язык, но я вам не советую, потому что основная программа квадрокоптера, она у вас будет глючить. Так что язык меню лучше не менять, это я вам
рекомендую, потому что уже проверено. Дальше у нас идет номеронабиратель. Не знаю, на кой черт он нужен, но он здесь есть. Возможно, куда-то можно будет звонить или еще что-то. И идет у нас Maxi Tools. Я так понимаю, что это ваш логбук. Соответственно, вы можете все это дело просматривать, загружать. И больше здесь, в принципе, ничего нет. Я думаю, вполне возможно через тот же Chrome установить кучу других настроек. Здесь у нас идет скриншот, запись экрана, соответственно, яркость экрана, громкость звука, подключение Bluetooth. Ну, в общем, все как обычно. Ну, изначально, естественно, загружается программа, которая предназначена для дрона. Слева у нас идет режимы управления. Первый режим это у нас Smooth, это как, я не знаю, Cinema в том же Mavic. Дальше у нас идет стандартный и идет Laudi Cruise моды. Вот это Laudi Cruise, если я правильно читаю, это переводится как смехотворно. Я так понимаю, что это ручной режим, потому что он предупреждает, что нужно летать аккуратнее. Дальше у нас идут ваша визуальная позиция. Сейчас он у меня стоит в помещении, поэтому здесь у меня ошибка. Дальше у нас включается лазерный дальномер, как вы видите, да, появляется. Можно его выключить. АИ можно включить, которая будет показывать вам людей, показывать машины. Дальше у нас идет режим Waypoints. Мы его отдельно посмотрим. Это для установки точек, по которым он должен летать. Я хочу, чтобы он вот отсюда полетел вот сюда, допустим, пролетел над болотом, полетел сюда, сюда и обратно вернулся. Это чтобы он взлетел, но он у меня уже взлетел. Так, давайте сделаем вот так вот наполовину. И здесь сделаем карту, чтобы следить. Вот он полетел на точку S. Вот он долетел до точки S у нас. Разворачивается и сейчас полетит на вторую точку. Так, вот если мы сейчас повернем его вот так, вот он у нас, получается, летит на вторую точку. Можно посмотреть гибридную карту, но, в общем, здесь, в принципе, можно настроить, как он будет лететь. Сейчас он долетел до второй точки, сейчас он поворачивается и пошел на третью точку. Время у меня еще 97% заряжено, 24 спутника, в общем 85% у самого дрона. Все датчики работают, в принципе вообще все работает. Можно все это дело в инфракрасном посмотреть. Единственное, что я не могу управлять камерой от слова никак. Это вот waypoint, он летит, все это дело просматривает, то есть вы можете все это дело сейчас видеть. Так, все, он дальше разворачивается у нас, смотрите, видите, он дальше повернулся. И полетел дальше. Сейчас он пролетит вот здесь, над лесом опять развернется и полетит уже в нашу сторону. Миссии, то есть вы можете создать свою собственную миссию и автоматически ее включать, он будет ее исполнять. Дальше у нас aux light. Это будет включать нижнюю подсветку. Сейчас он у меня выключен, потому что у меня режим типа инкогнито, чтобы его не было видно вообще, чтобы он не светился, ну и не жрал батарейку. Дальше у нас идет скриншоты, запись экрана, яркость, то есть вы можете настроить яркость вручную, соответственно. Дальше у нас идет дефог. Дефог можно отдельно настраивать. Он убирает, вот если посмотреть на полную, да, вы видите, это у нас сейчас ночная съемка. Он убирает туман, грубо говоря, это если вы летаете в погоду, когда плохо видно. Дальше у нас идет ночной режим. Видите, он делает все это дело гораздо ярче. Ночной режим тоже можно устанавливать. И more. Это можно добавить сразу альбомы. В общем, здесь можно все это дело редактировать. То есть вы можете нужную вам иконку перенести, допустим, вот сюда. Видите, можно ее добавить, можно убрать. Допустим, вам не нужен свет, вы ее убираете. Нужен свет, вы ее добавляете. Все, нажимаем сохранить. Грубо говоря, это редактирование вот этой верхней панели. Сверху у нас идет заряд пульта управления. Насколько хорошо ловит, сколько GPS спутников поймал. Заряд самого дрона и отключение всех, естественно, датчиков, как на DJI, чтобы можно было пролететь уже вручную. И идет колесико настройки.
Первый у нас идет настройки, естественно, возврата. То есть это 100 метров, от 20 до 800 метров, это когда он будет возвращаться домой. Дальше у нас идет attitude limit, то есть можно поставить лимит, distance limit, то есть это можно поставить, чтобы он, грубо говоря, насколько будет далеко у вас отлетать и насколько будет высоко у вас подниматься. Потом у нас идет fly mode. Это то же самое, что мы переключали здесь наверху. Стандартный, гладкий и, грубо говоря, смехотворный. Я не знаю, почему он называется смехотворный, но вот так назвали. Home point setting, aircraft, либо RC. То есть он будет возвращаться у вас с того места, где он взлетал, либо туда, где находится пульт управления. То есть где находитесь в данный момент вы. Дальше у нас калибровка корпуса идет, и MUI calibration, то есть здесь, естественно, все это дело вам показывается, очень удобно, очень легко все это дело откалибровать. Нажимаете старт и выполняете, грубо говоря, крутите дрон, как обычно. Что будет делать при потере сигнала? Видите, можно выбрать возвращение домой, можно выбрать, чтобы он висел на месте, и, соответственно, можно выбрать, что он у вас садился. Дальше у нас идет настройка датчиков. Естественно, все это дело можно включать, выключать, настраивать. Дистанцию от 1 до 5 метров, это то расстояние, когда он будет тормозить, соответственно. Warning, это когда он будет вас предупреждать, от 1 до 10 метров поставить. Вот эти два варианта, это он будет визуально показывать вам, где находится препятствие, и, соответственно, звуковое оповещение. Дальше у нас идет настройка пультика. Здесь вы делаете режимы, то есть это 3 режима управления. Выбираете, какой вам более удобный. Естественно, калибровка пультика. Здесь тоже все легко, так же, как и в дроне. Он вам говорит, куда нужно опустить стики, чтобы его откалибровать, если вдруг у вас что-то плохо работает. Дальше у нас идет настройка кнопок. Вот этот C1, C2 можете настроить то, что вам будет более подходящим. Видите, здесь есть выбор, поэтому из меню можете выбрать, что вам нужно. Это экспертная настройка вот этих вот джойстиков, так что вы можете все вот эти ускорения, все выставлять самостоятельно вручную. Дальше у нас идет Connect to Aircraft. То есть вы сюда нажимаете, если вдруг у вас пульт еще не подключен. В данный момент он у меня подключен. Видите, он показывает, что нужно сделать, чтобы подключиться. Transmission мод, то есть это в хорошем разрешении и в более плавном, то есть разрешение хуже. Split screen эффект. Далее у нас идет настройки батарейки, естественно, градусы, уровень, в общем, все, что у нас касается батареи. Дальше у нас настройка подвеса идет. Здесь у нас идет Gimbal Pitch Sensitive, то есть насколько быстро он будет у нас подниматься, опускаться. Вы можете устанавливать скорость. Ну, грубо говоря, смотрите, ставим на 100. И он у нас будет... Так, секунду. Видите, насколько быстро он поднимается, опускается. И, естественно, если мы поставим скорость там на 18, он у нас будет плавно опускаться. Как бы вы ни крутили, он будет все равно опускаться плавно. То есть, если вы будете очень сильно, грубо говоря, приближать, то, естественно, нужно выставлять чуть поменьше. Ну, по умолчанию он на 30 стоит. Дальше у нас идет 30% up. То есть, если мы эту штуку убираем, у нас получается вот так вот. Вот это максимальная высота. То есть, это 0 градусов. Если мы эту штуку включаем, так, секунду, включаем ее, и мы можем еще поднять наверх. Естественно, будут попадать пропеллеры, если мы будем лететь. Ну, они могут попадать, если вы будете лететь вперед. Но, по крайней мере, вот здесь вот вы всегда можете выставить уровень. То есть, вот на 0, если вам нужно, на 45 градусов вниз и, соответственно, прям совсем вниз. Ну, вот, грубо говоря, 0 градусов у нас. Так, дальше что мы можем? Gimbal Calibration, то есть откалибровать ее. Если вам кажется, что горизонт или еще что-то заваливается, то, соответственно, здесь вы можете все это дело абсолютно спокойно вручную настроить. Вы можете все это дело взять и сбросить, как это, грубо говоря, было изначально. Дальше у нас идет больше настроек. Unit Setting. Можете поставить там метры в секунду, дату, в общем, температуру в Цельсиях, в градусах, в кельвинах, в фаренгейтах, метры секунды, километры в час. Дальше, что у нас еще? Light Setting. Очень важная штука. То есть, если вам нужно, чтобы дрон был не заметен, не мигал, не включал никаких датчиков, лампочек при посадке, нужно стелс-моды включать. То есть, вы нажимаете, и он полностью вырубает весь свет, все, что можно. Если вы выключаете, то, соответственно, он мигает. В общем, все свои лампочки он врубает.
визуальная позиция, то есть он будет позиционироваться именно по камерам, то есть если вдруг у вас GPS слабый, либо вы находитесь где-то в помещении, еще где-то, где он не может по-другому ориентироваться, он будет ориентироваться по камерам. Дальше у нас про ваш дрон, естественно, можно обновить приложение самого пультика и, соответственно, можно обновить приложение вашего дрона. К сожалению, языки только английский и китайский. Все, больше по управлению здесь ничего нету. Тут у нас идет зум, инфракрасное переключение камер. Вот здесь вот слева. Здесь можно разделить экраны на два, то есть, например, на камеру и на зум, либо можно инфракрасный и зум, либо инфракрасный и камера. В общем, можете как хотите, так и менять. Можно включить, естественно, сразу все три. Так, давайте перейдем сейчас на камеру. Тут у нас идет, смотрите, фото. Это настройки фото. К сожалению, здесь много чего нет. Здесь можно включить сетку такую. Можно включить прицел, чтобы удобнее было настраиваться на какой-то объект. Можно включить гистограмму. Вот она вот здесь у нас появляется. Естественно, ее можно переносить. Но вот что-то больше ее делать нельзя. К сожалению, только перевозить можно. Так, гистограмму можно выключить. Здесь у нас настройки дефог, вот этой вот кнопочки, которая будет удалять туман, там, если будут плохие погодные условия, видите? Можно посмотреть, насколько сильно все это дело будет работать. Дальше у нас идет штамп, то есть можно, чтобы у нас высвечивалось при записи время, в общем, дистанция, серийный номер вашего дрона и все остальные дела. Это уже, я не знаю, у вас будет на видео, если вам это вдруг нужно. Вот эта кнопочка у нас обозначает выключить ваши сигнальные огни, если вдруг они включены при съемке, то есть чтобы не было никаких бликов, ничего. Дальше у нас идет SD-карта, то есть можно ее отформатировать и, соответственно, куда вы будете все это дело записывать. И внутреннее пространство 64 гига тоже можно отформатировать, сбросить полностью настройки камеры и ваша модель камеры. К сожалению, настроек видео у нас нет. Он пишет по умолчанию сразу во всех вариантах, то есть он пишет и инфракрасный, и пишет, соответственно, 4К зумовский вот этот вариант. Тут у нас две кнопки. Это сделать фотографию и, соответственно, начать запись. Вот эта вот запись, это вот этого экрана. То есть вы можете сразу записывать, не заходя, вот, грубо говоря, в настройки. Так. В настройки андроида, не нажимая вот это все дело, вы можете записывать все сразу отсюда. То есть он будет полностью меню вашей программы записывать, и вот это будет записывать видео. Внизу у нас скорость, высота и где вы находитесь. В общем, здесь все самые главные параметры. И вот это я уже показывал, да, это настройка камеры, куда вы ходите. Что у нас в инфракрасном режиме? Можно выбрать разные режимы, естественно. Посмотреть все это вот так. Сейчас мы ночью находимся, поэтому, да, вы можете выбрать любую цветовую гамму, градиенты. В общем, здесь все это дело можно, естественно, автоматически настроить. Видите, у вас есть автоматические инфракрасные настройки, есть еще ручные. То есть вы можете все это дело настроить еще все вручную. Здесь можно включить настройки температуры, видите, будет показывать. Можете выбрать определенный кусок, он вам будет показывать, какая там в данный момент температура. Можно все это дело увеличить, уменьшить, выключить. Можно, видите, просто нажать на какое-то место и посмотреть, какая там температура. Либо выбрать определенный кусок, который вам нужен. Можно включить калибровку, вот здесь она находится, видимо, он калибруется от внешней температуры. Я не знаю, каким образом это все выглядит, но, как понимаете, вот здесь вот идет калибровка, и он начинает показывать по-другому. Здесь у нас идут настройки инфракрасные, то есть если вдруг у вас не на автоматическом режиме стоит, здесь можно все это дело также поменять. Так, можно это все убрать, и у нас тут идет зум, видите, получается у нас 16-кратный зум. Это максимальный в инфракрасном режиме. То есть 16-кратный идет именно в инфракрасном. Что касается стандартного зума, да, то здесь идут все параметры вплоть до 160.
И, естественно, режим карты. Давайте, наверное, перейдем сейчас к самому интересному. Это камера данного дрона. Сейчас вы видите параметры данной камеры перед собой на экране. Самое, что интересное, да, как вы понимаете, эта камера не предназначена для съемки фильмов. Естественно, ее главный плюс — это 10-кратный оптический зум и 160-кратный цифровой, который реально просто супер приближает. И самое, что интересное, все это дело действует во время ветра, во время того, как дрон висит достаточно высоко. То есть я могу приблизить на 160. Скажу вам честно, да, на 160X вы не увидите там у машины номера, то есть супер картинки вы, естественно, не увидите, но это и нормально. Но, допустим, там на 60X вы спокойно можете разглядеть номер машины, если нормальная как бы погода, да, нету там супер дождя или еще чего-то, не темно, то абсолютно спокойно можно увидеть. Вы сейчас видите примеры данного зума, что на самом деле прям очень и очень впечатляет. И, честно говоря, я очень долго баловался этим зумом, потому что, ну, реально круто. Причем неважно, где ты, стоит ли у тебя дрон на полу дома, стоит ли у тебя дрон там, я не знаю, просто на окне, либо, я не знаю, висит он на достаточно приличной высоте, там взлетал на 200 метров, да, был достаточно приличный ветер, ну, то есть он, по крайней мере, был. И, как вы видите, да, все изображения, я не могу сказать, что они прям вообще не трясутся, ну, то есть при 160X очень здорово. Плюс все управление камерой в стороны. Дрон будет двигаться не вот таким вот образом, а будет двигаться именно камера. То есть на какое-то расстояние камера может двигаться вправо-влево. Плюс она еще может автоматически, как я вам показывал, да, она может включать подъем вверх. То есть она будет не на 0 градусов, а еще на 30 градусов подниматься вверх. Если вы находитесь ниже, вы можете просто посмотреть наверх и посмотреть полностью вниз. Плюс есть предустановки, вот прям вот здесь вот сбоку у вас, то есть там 0 градусов, по-моему, 45, там, ну, грубо говоря, и вниз 90 градусов, он все смотрит, все видно, вы можете все это дело моментально менять. Качество записи. Сейчас вам скажу сразу, в каком формате все камеры пишут, чтобы потом не было вопросов. Именно на данный момент. Как сказал производитель, что, возможно, в ближайшем будущем с новой прошивкой он будет записывать 8К, но пока он записывает основной камеры, это 4000 на 3000, 71 мегабит, 30 кадров в секунду. Если вы будете снимать видео на тепловизор, то это будет 640 на 512. На данный момент, на данной прошивке он снимает в 4К, то есть разрешение файла у вас получается 4000 на 3000, 71 мегабит, 30 кадров в секунду. Как заявляет производитель, с ближайшими прошивками у вас будет 8К, но так как это в принципе не синематик дрон, этого разрешения выше крыши, и все вот эти лайфдеки и пультики, они в принципе принимают на себя сигнал 1080, поэтому снимает там камера 8К, все будут видеть изображение 1080 по большому счету. И когда вы прилетите, естественно, можете переписать на данный момент 4К и в ближайшее время 8К. Также, естественно, на этом дроне установлен лазерный дальномер, что позволяет ему работать от 5 метров до 1200 метров. Для того, чтобы проверить лазерный дальномер, мы взяли GPS-точку, где мы стояли, и, соответственно, померили до поворота дороги. Там стоял столб, мы поставили дрон на машину и, естественно, замерили расстояние на дроне и посмотрели, какое оно под GPS. Разница была где-то в метр. Я поставил дрон. Вон там в конце дороги находится столб. Я сейчас померю, сколько будет до столба лазерным дальномером. И, соответственно, вот он, видите, на картинке столб. Лазерный дальномер показывает у нас где-то 90 метров. Вот здесь вот вы сейчас видите на карте. Мы стоим сейчас вот здесь, где самолетик. Так, вот пультик получается. И столб стоит вот здесь вот как раз на повороте, да. Получается здесь 89 метров. И выходим и смотрим так. Получается 91. Ну, это опять же таки, да, если я сделаю чуть-чуть пониже, получится как раз 89. Вот 90, вот 89, как раз до поворота. На расстоянии там 91 метр, абсолютно точно, как в GPS, так и показывал сам дальномер. На 1200 метров я никак не мерил, поэтому точно сказать не могу. Но судя по тому, что на 100 метров он работает точно, то, наверное, может быть и будут какие-то погрешности, но минимальные. Тем более на официальном сайте написано, что плюс типа 1 метр погрешность, поэтому
как раз таки у нас и получилось 1 метр. Давайте перейдем, наверное, к тепловизору. Это офигительная штука. Мы сегодня тестировали его в темном лесу, и это реально очень круто. Вы прям почувствуете себя настоящим хищником. Единственный, наверное, минус то, что да, разрешение там 640 на 512, оно также и записывается 640 на 512, 22 кадра в секунду. Диапазон измерения тепловизора от минус 20 до 550 градусов Цельсия. Также в нем установлен 16-кратный цифровой зум. Для его потребностей этого хватает, то есть я имею в виду, что там при разрешении 640 на 512 и еще 16-кратный цифровой зум, да, вы можете понять, какое качество будет, но этого достаточно, то есть вам не нужно снимать фильмы, вам нужно понять, там двигается там это животное, есть ли там человек, есть ли там какой-то, я не знаю, там прорыв теплотрассы или еще чего-то, вы это дело увидите. Плюс у него есть огромное количество режимов, и вы можете поднастроить любой. Лично мы проверяли, каким образом. Мы пошли в лес, запустили дрон, там он летел, ну, не очень высоко, то есть густой лес, абсолютной темноте, не в чертах города вообще, то есть там света не было никакого. Давайте посмотрим это видео, я думаю, вы сами все поймете. Смотрите, чтобы вам видно было, вот дрон, вот я. Сейчас очень темно, мы находимся в лесу, специально показываю. Вот висит дрон. Вот если посмотреть, что видит дрон. Видите? И вот как видит GoPro. И вот как видит дрон. И если я переключу, вот обычная камера, что видит. Цветной ночной режим. Все равно не видно, видите, никого. Как вы понимаете, там есть как ручные настройки, так и автоматические. В общем, все, что вам нужно, я думаю, там будет. И самое, что прикольное, то, что данный дрон будет записывать видео автоматически. То есть вы нажали на кнопочку REC, вот либо сделали фотографию, либо запись, да. Неважно, что вы делаете, фотографию или запись, либо запись. И во время записи вы можете, естественно, делать фотографии. А вы получаете видео в 4К, видео в 640, инфракрасное. Автоматически оно пишется уже на дрон. То есть у вас получается там 2 готовых файла. Ну, естественно, 50-мегапиксельный ширик с апертурой 1.9. По качеству записи, я думаю, что дрон данный устроит большинство людей. Вы сейчас вот видите кадры, которые я на него снимал. Я могу вам сказать, что, ну, вполне себе очень круто, я бы даже сказал. Единственное, не очень стандартное разрешение, которое на данный момент переключить нельзя. Да, вы можете там добавить сетку, добавить какие-то удобства для себя, но переключить разрешение как фотографий, так и видеокамеры, по крайней мере, на этой прошивке невозможно было. Что касается определения температуры, на расстоянии там 3 метров он показывает температуру, ну, допустим, тела, да, скажем так, 35 градусов, не 36,6. А если отходишь подальше, то это уже в районе там 30 с чем-то градусов. Я не знаю, с чем связаны данные погрешности. Ну, как бы, по крайней мере, вы можете определить. Вы можете тыкнуть, допустим, на определенное место, он вам будет показывать, и можете, грубо говоря, рукой, пальцами растянуть
то место, которое вам нужно, и он вам будет показывать все места, какая там сейчас находится температура. Я не знаю, зачем это нужно отслеживать, там, геодезистам, кому это надо. Честно вам скажу, я не в курсе, но, по крайней мере, эта функция есть, она работает. Ну, да, она работает не с точности до градуса, но, возможно, это и не нужно, то есть определить приблизительно расстояние, приблизительно температуру, и все это дело увидеть еще в инфракрасном, то есть даже если это полная темнота, возможность у вас такая будет. Еще есть очень интересная штука, это АИ, то есть это, я так понимаю, искусственный интеллект, который установлен в данном дроне. Нажимая на эту клавишу, данный дрон может автоматически распознавать объекты, то есть он распознает грузовик, он распознает легковую машину, он распознает человека. То есть все это дело, как вы видите, да, сейчас показывается в реальном времени, и он офигительно отслеживает. Причем он это отслеживает как днем, так и ночью. Ну, ночью, естественно, более слабый вариант, но в городе ловит отлично. В полной темноте не движущийся объект он, естественно, распознать не сможет. Его с помощью вот этой АИ. Причем самое, что интересное, он очень часто находит, допустим, те машины, которые тебе не бросаются в глаза, вот прям на контроллере, да, они где-то стоят, допустим, там жопа какая-то выглядывает из-под дерева, и он это дело реально хватает. То есть, да, в дальнейшем, естественно, он может делать трекинг за этой машиной, либо за человеком, либо еще с чем-то. Сейчас тоже этой функции, к сожалению, нет, попробовать не удалось, но, как обещают, что все это дело будет, плюс он еще может связываться с другим дроном, который будет следить еще за чем-то. В общем, наворотов они придумали огромное количество, надеюсь, что они все это дело внедрят и все будет работать, так что будем ждать новых обновлений, посмотрим, что изменится. Как заявляет производитель, на этом дроне осуществляется шифрование данных, то есть всех ваших полетов, ваших лотбуков, всех вот этих дел, то есть все это дело защищено от взлома. Что у нас идет по самому лайфдеку? Передняя панель у нас выглядит вот таким образом. Здесь Type-C чисто для зарядки. Вот эта кнопка включения. Подержали, он включился, показал, сколько у вас заряд батареи. Но сейчас он показывает, что он не подключен. Сейчас он пропищит и, соответственно, покажет. Вот это у нас сейчас полный заряд батареи. Смотрите, вот это маленькая диодик. Это кнопка, имейте в виду, для синхронизации с вашим дроном. Ее нужно вот так нажать, и смотрите, она сейчас будет быстро мигать. Вот это режим синхронизации. То же самое в это время вы нажимаете на дроне, и, соответственно, дрон будет синхронизироваться именно с лайфдеком у вас. HDMI для подключения к телевизору. Идет USB. В него вы, например, втыкаете USB провод и включаете его в ваш пульт управления для настройки лайфдека. Здесь у нас идет Ethernet полноценный, если у вас вдруг на ноутбуке или на компьютере нет HDMI входа, то есть вы его подключаете, заходите через браузер и, соответственно, видите это видео. С другой стороны у нас идет USB и карта памяти. Главная функция, вы ее можете подключить через HDMI, через Ethernet, также вы можете подключить 4 мобильных устройства, на которых вы можете просматривать то, что передает дрон. И, соответственно, это может стоять абсолютно в другом месте, не рядом с контроллером, а, допустим, где-то на базе между вами и дроном, допустим, да, и там люди будут все это дело контролировать, смотреть и просматривать. Естественно, эта приставка абсолютно автономная. Тут находится батарея на 6200 мАч, что позволит работать этой штуке в течение 5 часов. То есть, по сути, вы можете 6 раз высадить весь дрон, и она будет работать и в это время передавать изображение на все экраны. Так что я думаю, что этого вполне достаточно. Плюс, естественно, через Type-C можно все это дело заряжать. Что я могу сказать в завершении данного обзора? Если честно, дрон сам по себе мне очень понравилось. Из минусов могу сказать только то, что ребята просто не допилили прошивку, и они это делают. Вот это самое главное, наверное, так что я думаю, что проблем не будет. Но те функции, которые я вам показал, они работают абсолютно нормально, и еще, естественно, они в ближайшем будущем еще, наверное, и улучшатся. Хотя, в принципе, то, для чего он предназначен, он делает. Нормально работает инфракрасная камера, нормально работает лазерный дальномер, отлично работает зум, работает ширик, все, что касается камер, работает. Также есть, на мой взгляд, одна из важных функций, это режим стелс, да, то есть отключаются все лампочки, даже при посадке он не включает вот эту лампу снизу, а отключается верхний вот этот вот датчик, который мигает, если вдруг, я не знаю, от самолетов или для чего он нужен.
В общем, все отключается, он прям вообще его не видно, не слышно, горит только почему-то вот, ну, вот батарейка, вот эти вот 3 лампочки, которые в принципе не видно. Это очень круто, вы можете на пультике как включить, так и отключить, также включить свет, который будет светить, если вдруг вам нужно что-то подсветить, либо не видите, куда он садится. Все это дело, короче, отключается, подключается без всяких проблем. Естественно, все ограничения снимаются, может подниматься на 7 километров вверх, на 20 километров лететь, ну, естественно, без каких-то напрямой, скажем так, видимости. Так, естественно, все это будет гораздо меньше. Также, насколько я понимаю, у него не заблокированы частоты. По комплектации я тоже ничего говорить не буду, потому что, естественно, они будут наверняка разные. Обязательно все смотрите на сайте flydrone.ru, поэтому там, наверное, будут разные модификации. Пока сейчас вот только он поступил в продажу, она одна. Понятное дело, что цена, наверное, не всех устроит, но это специфическая вещь, и она нужна определенным людям, которые знают, для чего она им нужна. То есть, если вы хотите поехать отдохнуть, естественно, вы не купите такой дрон. Для этого есть абсолютно другие, в 10 раз дешевле, поэтому даже и смысла нет спорить. Но ближайший конкурент данного дрона, как говорит Autel, это 30T. Так что как-то так, друзья. Надеюсь, данный обзор вам понравился. Вы поставите лайк, потому что время я на него потратил очень много. Огромное спасибо, что досмотрели до данного момента. С вами был, как всегда, я, Макс. Это канал Шестеренка. Всем удачи, всем пока! Let it go.